Всех приветствую на своем канале Пасека ДНТ. Сегодня 26 декабря. Вот закончилась третья неделя зимовки наших пчел в зимовнике. Хотелось бы посмотреть их. Давайте посмотрим вместе и все вам покажем. Так, ну вот, посмотрим. Вот эти подушки были сильно влажные. Сейчас влаги нет. Вообще радостно, конечно, смотреть, когда сухо все. Отлично. Ну, зацвела она, теперь все высохло. Вот небольшие вот капельки. Здесь вот как клуб сидит. Немножко испарение идет. А так вся поверхность, которая была мокрая, все высохла. Вот эта подушка у нас тоже была сырая. Вот немножко. Вот такие вот все равно остаются капельки. Здесь немножко. Но сама подушка вся сухая. Холстик видно вот там. Весь сухой. Так, пока отлично все идет. Вот на пеноулике стоит подушка. Но она вообще суши не бывает. Так, ну что у нас тут с температурой? Так, температура, значит, вот 1,8, 2,5 немножко. Градусники по-разному показывают. Один вот здесь, другой чуть ближе к углу. Температуру я добавил. Сейчас получается у нас максимальная температура 4 градуса. И вот 3 градуса у нас понижение. То есть включается она при плюс 1 градусе и выключается при плюс 4. 0 держал, но немножко это на полу, мне кажется, холодновато. Сейчас вот добавил 1 градус, посмотрим, что с кормами будет. Так, влажность. Влажность получается у нас 84%. Все отлично. 92 где-то на улице. Не меняется влажность, где-то такая и стоит. Так, ну что, самое интересненькое. Давайте посмотрим вот эти вот улики, как пчелка сидит. Так, ну что, смотрим. Немножко потревожим пчелку. Так. Это вот клуб у задней стенки. Как раз вам показать. Вот пчелка сидит. Куда она дошла? Переходит потихонечку. Ну вот корма. Вот у них сколько корма. Все то же самое. Здесь вот все есть запечатанное. Все видно. Так, ну что, посмотрим, наверное, крайнюю рамочку. Нет, не получится. Стамеску я не взял. Не будем их тревожить. Много там у них корма. Вот клуб у задней стенки сидит. Так, вот еще семейка. Немножко вся сухая. Так что здесь у нас. Вот впереди сидит небольшая семейка. Вот, кстати говоря, прижалась она к холодной стенке улика. Потому что заставные у меня с одной стороны. Вот сидит. Корм он весь запечатанный у них. По бокам тоже корм есть. Вот небольшая семейка. Тихо сидит, спокойно. Все у них отлично. Уже половина зимовки почти прошло. Пока клуб никуда не двигается. Вот еще. Тоже маленькая семейка, небольшая. Клубик плотно сидит. Корм есть. Вот оно, все здесь запечатано видно. Вот так вот пчелка сидит. Вот есть с рыжими тергитами попадается. Вот как набилась.
Ну, красота, никуда не спешит, все спокойно. И вот это еще посмотрим. Так, ну вот еще одна семейка. Так, посмотрим. Вот все сухо. Вот так вот, наверное, покажу. Вот так. Небольшое количество подморчика. Так, вот все отлично. Так, посмотрим ее. Ах, вот он тоже. Тоже с этой стороны. Вот, заволновались. Тихо, тихо, тихо. Вот. Тоже по карману 3 рамки у них еще есть запасные. Так, ну что, пока не будем мы им палочки ставить, как подымутся повыше, к середине пойдут, тогда уже мостики положим им переходные. Ну пока вот так вот все у нас. Вентиляция работает, все хорошо. На крыше я заснял, не знаю, получилось, не получилось. Сейчас вот вмонтирую в это видео. Сосульки висят на вытяжной трубе вентиляции. Так, и замеряем. Самое главное — замер. Здесь я все уже поставил, выставил. Сейчас померяем. Вот так у нас было, значит, 37 350. Оговорился я в предыдущий раз. Так, что получается? И получается 38, ой, 36, 3, 95. А было 37 350. 400 грамм. Минус 400 грамм. Ну, возможно, морозы были на улице. Воздух подсушило. Ну и все. Подсохло в улике еще побольше. Ну, в принципе, получается 3 недели. В среднем 350 грамм. Все отлично. Зимовка продолжается. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.